Цель вот этого нововведения ⁇ это, во-первых, зашито интересов наших клиентов, потому что это дополнительные биометрические данные позволяют очень четко, практически без ошибок, определить личность человека, который пересекает границу. Это позволяет избегать злоупотребления, связанные с фальсификации э, виз и так далее такие случаи были и это и в интересах наших клиентов конечно в первую очередь чтобы не злоупотребляли э, значит, э, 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 их данные их, э, личной личности э, процедура очень простая и необременительна. Э, это может различать все зависит от человека но в принципе это дополнительно несколько минут. Это снятие отпечатки пальцев. То есть человек должен просто поставить руки на сканер. И если все благополучно идет, это, это, несколько секунд. Вот эти данные зафиксируются в системе, потом делается цифровая фотография. Это тоже несколько секунд. Конечно, бывают случаи, когда не получается первый раз, тогда надо пробовать еще. Мы попробуем определить, значит, такую норму да, времени на одного клиента, чтобы успеть всех обслуживать. Есть, конечно, разброс, но мы, у нас уже есть большой опыт. Наши сотрудники уже в течение последних пяти лет при оформлении разрешений на Проезд через кордон вот, в зону 50, 50 километровую зону. Мы уже используем вот, биометрику, и мы, наши сотрудники, все сотрудники работают с биометрическими данными, с этими машинами. Так что в этом отношении, отношении у нас у нас есть очень хороший и давний опыт. То есть мы готовы работать, как мы по сути работали, особых проблем не было.